Это такая интересная лампа. Мы ее все называем, правда, медь У нас нижние тумбы, они имеют глубину 600 мм, а верхние шкафчики имеют глубину 300 мм. Стол консольный, у него нет никаких видимых крепежей. Вот сколько может стоить такой ремонт? Привет, меня зовут Свята, и я продолжаю вас знакомить с украинскими дизайнерами. Ну а вы вдохновляетесь и получаете максимум полезных советов для будущих ремонтов. И сегодня вы увидите современную квартиру 40 квадратных метров для молодых и амбициозных людей. Садитесь поудобнее, мы начинаем! Нелли, добрый день. Большое спасибо, что пригласили на свой реализованный проект. И сегодня мы ожидаем от вас максимум полезностей и лайфхаков. Как создать такое функциональное симпатичное пространство всего лишь на 40 квадратных метрах? Добрый день, Святослава! Большое спасибо, что посетили наш объект. Очень хотела показать именно его, потому что для моей команды это был такой очень интересный кейс. Мы сконцентрировали тут максимум нашего опыта последних лет для того, чтобы сделать на маленькой площади максимально функциональное, комфортное, удобное пространство для жизни и работы одного-двух людей. От застройщика мы получили квартиру площадью 40 квадратных метров. Здесь было два раздельных пространства. Была кухня и спа. Плюс отдельно санузел и отдельно был выделен тамбур. Когда мы показали варианты планировки клиенту, он был в восторге, потому что он не ожидал, что на такой площади можно разместить столько всего. И он сказал: о Боже, это же теперь не однушка, а полноценная двушка. И он был очень рад и действительно счастлив, доволен результатом. Именно в этом интерьере с чего вы стартовали, да, вот что стало отправной точкой, что а, дало вам понять, какие цвета здесь будут, какой стиль. У этой квартиры нашли плитку, которая у нас в кухне. Она стала основным акцентом, вокруг которого мы строили всю концепцию интерьера. То есть мы ее поддержали цветом кухни, добавили э, дерево, деревянную текстуру, и в определенных местах мы еще добавляли такие небольшие локальные какие-то цветовые акценты. То есть я правильно понимаю, что вот эта стена, которую вы выстроили да, самостоятельно, она разделяет кухню и прихожую? Да, все верно. Вот этой перегородкой мы отделили зону прихожей от кухни. Здесь можно удобно снять верхнюю одежду, обувь, и эта зона как раз не пересекается с остальными. Грязь как раз не будет никуда нестись в остальные пространства. Также тут есть встроенный шкаф. Мне очень нравится эта кухня, она тоже некий такой акцент, наверное, самое красивое вообще место в этой квартире. Давайте расскажем, кто производитель, да, и вот как вы подбирали фартук к фасадам, ручки, в общем, все, что а, вы можете сказать полезного, интересного про создание этой кухни. Эту кухню и всю остальную корпусную мебель для нас изготовили украинские производители компания Mimka. А мы с ними сотрудничаем уже много лет и они зарекомендовали себя как очень хорошие, надежные подрядчики, ответственные. Я очень рада этому сотрудничеству. На самом деле очень сложно найти надежных подрядчиков, поэтому когда у тебя появляется кто-то, с кем ты идешь годами, это всегда очень ценно. Вся кухня здесь сделана из ДСП, то есть фасады сделаны из ДСП. Это наиболее недорогой материал в использовании, в изготовлении, что позволило нам оптимизировать общий бюджет для этого объекта, но при этом мы потратились на столешницу, потому что столешница она должна быть максимально долговечной, и столешница сделана из акрилового искусственного камня. Еще такой маленький лайфхак: можно взять белый камень. Раньше я думала, что белый камень он он менее практичен, потому что на нем все видно, но годы эксплуатации опыта показали, что он настолько же практичен, как и камень в крошку, поэтому можно смело его использовать. Он ничего не боится, его можно мыть, вытирать, не царапается, на нем не видно каких-то пятен, поэтому максимально простой и удобный в уходе. Я заметила, что здесь разная глубина рабочей поверхности и верхний шкафов и мне очень понравилось это решение, потому что появилось много хранения, но оно не загромождает пространство, смотрится лаконично. Да, все верно. У нас нижние тумбы, они имеют глубину 600 мм, а верхние шкафчики имеют глубину 300 мм. Я бы рекомендовала делать верхние шкафчики 300-350 мм, как раз если вам хочется добавить дополнительного хранения, но при этом вы не хотите, чтобы они смотрелись массивно, потому что большая глубина все-таки уже будет выглядеть немного массивно и будет не так удобно, когда вы подходите готовить что-то делать. При такой глубине шкафы не мешают. При этом, если они у вас на э, необходимой высоте, а здесь высота фартука 60 сантиметров, удобно будет доставать даже при невысоком росте. Я использую обычно в работе встроенную вытяжку без выдвижных элементов, которая встраивается просто в шкафчик. И такая глубина 30-35 сантиметров, она позволяет встроить как раз вот такого плана вытяжку, и за счет этого у вас нету вот перепада по уровню шкафчиков. Это красиво гармонично смотрится, это красиво в композиции и ничего никуда не выдвигается, то есть кажется, что вытяжки нет, но она функциональна, она работает очень классно и такое вот классное сочетание. Друзья, у нас контент не только познавательный и образовательный, а очень полезный. Итак, если вы сейчас находитесь в прекрасной стадии ремонта, у вас есть возможность получить скидку 5% от компании Мемка по промокоду Room Tours. Детальная информация под видео в описании. 哎。 Мы поставили мойку удобную и двухкомфорочную варочную поверхность, потому что для одного-двух людей этого, как правило, достаточно. Сейчас меняются времена и жизнь настолько быстротечна, что люди не проводят вот так много времени. И, как правило, вот опыт показывает, что четыре комфорта никто не использует, даже три. Как правило, очень мало людей используют, поэтому для такой квартиры этой варочной поверхности будет вполне достаточно. По размещению техники мы разместили тут посуду домойку, вот она, то есть это то без чего сейчас в современном мире, наверное, и в нынешнем темпе жизни не обойтись. А встроенный холодильник, так как он выглядит симпатичнее, его можно лаконичнее вписать в саму кухню и в весь интерьер, и он не будет загромождать собой пространство. Духовка-микроволновка, также сушка над раковиной, можно вот здесь для тарелок, чашек, для посуды. И достаточно много ящиков, то есть обязательно под вилки ложки и для разных мелких бытовых предметов для посуды. То есть, в принципе, здесь достаточно ящиков, чтобы разместить всю посуду и вот мелкие сыпучие продукты. Также хранение есть в дополнительном таком узеньком шкафчике. Вот здесь. Тут можно либо сыпучие продукты, либо какой-то барчик, может быть, маленький, что-то, что, что захочется. У нас здесь кухня такая минималистичная, белая рабочая поверхность и белый фартук. И для того, чтобы как раз поддержать эту столешницу, мы использовали здесь спокойную матовую белую плитку. И плитку использовали украинского производителя Golden Tile. Очень здорово, что украинские производители сейчас делают очень много качественной классной плитки, которые стильно смотрится стиль, вписывается гармонично в дизайн и по качеству тоже очень радует. От магазина Керама Expert вы можете получить еще одну скидочку минус 10% по промокоду RumTus на всю плитку. Ух ты, я даже не сразу поняла, что это шкаф. Вы его так гармонично вписали. Мы старались, чтобы вся мебель, она была продолжением стен и аккуратненько это все вписать, но при этом, чтобы было достаточно хранения. Поэтому здесь в этом шкафу можно хранить все технические элементы, там, швабры, пылесос, то, что обычно некуда спрятать, и ты в последнюю очередь думаешь, о боже, у меня нет места, куда это все скрыть, а тут вы можете аккуратненько это все спрятать, и э, действительно много места, куда и одежду дополнительную можно положить, поэтому в этой квартире, я думаю, поместятся вещи все. Еще один такой классный акцент этого пространства, это вот этот светильник, притом он реально сделан из бумаги, да, да. он прям шуршит, да. мне кажется, он очень классно еще в детских бы пригодился. Да, это модель светильника Икея. Мы его очень любим с командой. Мы периодически используем его в объектах. И он, правда, очень здорово смотрится в детских комнатах. Он недорогой и смотрится всегда очень эффектно и дает такой достаточно уютный свет. И вот этот светильник действительно стал таким еще одним акцентом вот этой маленькой квартирки. Когда пространство небольшое, классно, когда есть такие вот там два-три интересных элемента, которые Привлекают э, все внимание и дают уют. В гостиной вы использовали уже другое напольное покрытие. Расскажите, что это, ламинат или виниловое покрытие? Это ламинат. Мы использовали как раз в зоне кухни и прихожей плитку. Я люблю работать с плиткой, потому что она ничего не боится. Это такое достаточно износостойкое покрытие. А при этом в зоне гостиной мы выбрали ламинат. А виниловое покрытие сейчас часто используют. Я его выбираю тогда, когда хочется сделать единое пространство, не используя плитку. Вот если сложно сделать переход между кухней и гостиной, и нужно вот действительно покрыть все одним материалом, тогда я бы выбрала винил. А так как здесь у нас есть плитка, она достаточно яркая, это уже акцент нашего интерьера, у нас была возможность положить здесь ламинат. И ламинат это также высококлассное, классное эксплуатируемое покрытие, а по бюджету он гораздо приятнее, чем качественный винил, то есть качественный ламинат и качественный винил, там будет большая разница. У нас сегодня просто уникальный выпуск, практически весь ремонт в квартире можно сделать с нашими промокодами, и компания Виапол дарит 10% скидки на весь ламинат и виниловое покрытие. Ссылка в описании. Стояла у нас задача оптимизировать бюджет, поэтому э, мы выбрали стол Юск вот и стулья Икея. Я вообще очень люблю работать и с Юском, и с Икеей, потому что у них можно найти вещи с классным дизайном за очень приятную, адекватную цену. А, поэтому вот подход использовать классные предметы IKEA, Юска это всегда очень хорошая идея. Диван украинского производителя Fade Home классный диван удобный, он не раскладной. Я бы рекомендовала обращать внимание на то, что раскладные диваны они, конечно, дают дополнительное место, но они всегда менее комфортны. То есть тут нужно жертвовать комфортом, он всегда тверже, не так удобно по посадке, посадка может быть неравномерной по мягкости, а не раскладной диван, он всегда красивее, он всегда удобнее. Поэтому перед заказом дивана все-таки лучше честно себе признаться и подумать, а будет ли использоваться эта опция. Нелли, расскажите, пожалуйста, что это за медь джедая стоит в углу? Спасибо, что вы не спросили, почему мы его не повесили, потому что очень часто, знаете, бывает спрашивают, там, а почему там потолок не покрашен, а почему там этот предмет не висит, когда у него действительно есть такая функция. Это такая интересная лампа, мы ее все называем, правда, медь джедая. Это светильник бренда Хей. Hey. просто такая палочка, которую можно использовать многофункционально, то есть ее можно положить, поставить куда-то в угол, ставить где-то там возле дивана, переносить. А моя сотрудница купила такой же светильник и говорит, что это сейчас самая функциональная штука в ее доме, потому что он создает такой приглушенный свет, при этом он очень простой. Они бывают разных цветов, и э, его можно даже использовать для того, чтобы делать красивые фотографии для Инстаграма, подсветить Точно. лицо, вот там в разных с разных сторон. Поэтому это такая очень классная интересная штука. Ну и она добавляет какой-то такой элемент. Фана. Ну, для детских или даже ванны как ночник, да? Да, да. Нельзя не упомянуть, что рабочее место дома, это сейчас такой, ну, вот, must-have, потому что реальность поменялась. Многие мои заказчики работают из дома и просят спроектировать им рабочее место, поэтому э, мне кажется, что это важная действительно штука, что был такой уголок, где ты можешь либо работать, либо хотя бы присесть и поделать какие-то важные дела. И мы его сделали таким вот ярким цветным пятном с небольшими полочками, куда можно поставить книги и декор. То есть это и элемент дизайна, и функциональная штука. А при этом стол консольный, у него нет никаких видимых крепежей. Все это реально можно сделать. Самое главное предусмотреть заранее закладные, которые крепятся либо к несущей стене, либо к несущей колонии, или же сделать специальную закладную в самой стене. И делаются металлические штыри, на которые потом насаживаются вот эта сама конструкция столешницы. И она будет прочной, надежной и все это будет отлично работать. А насколько это решение дороже, чем если бы просто купить один настоящий стол? Оно немного дороже, вот но это не какая-то космическая опция. То есть в целом это не очень большая разница. Она есть, но она не очень ощутима. Какая квадратура этой спальни? Почему спрашиваю? Потому что в маленьких квартирах людям важно понимать, вот какая минимально комфортная квадратура для спальни, для взрослых людей. Здесь у нас 12 квадратных метров. Как раз это минимально допустимая такая минимально комфортная площадь для того, чтобы э, здесь можно было разместить спальню для одного-двух людей. Прикроватные столики Юск мы использовали и кровать украинского производителя Интерия. Мы выбрали модель в мягкой обивке, она добавляет такого тоже чего-то обволакивающего, интересного, яркого и является таким ярким пятном в этом дизайне. Еще такая гордость, наверное, это шкафы, которые здесь есть. Почему я так часто об этом говорю? Потому что, когда мы делаем дизайн, мы не просто рисуем картинки, а мы продумываем и проектируем у себя в бюро всю корпусную мебель, которая здесь есть, и сразу же думаем, чем люди, которые здесь будут жить, будут пользоваться, сколько вещей им нужно хранить и где. И вот в этом шкафу, например, мне кажется, тут поместится вообще вот просто огромное количество вещей. Здесь вот в этих двух частях у нас у нас размещены штанги для длинной и для короткой одежды, а вот в центральной секции мы сделали полки и ящики. Как правило, людям нужно хранить белье, носки, вот такие вещи, поэтому обязательно должны быть ящики для нижнего белья и вот таких изделий, ну и полки для свитеров, футболок. Поэтому мне кажется, что впоследствии этим пользоваться будет удобно, и здесь можно будет разместить все необходимые вещи. Хотела бы показать санузел. Вот что мы здесь сделали. У нас здесь также довольно много хранения. У нас есть тут полноценная тумба с двумя ящиками, тумба Икея и раковина также Икея. Здесь мы сделали большое зеркало. Зеркало, конечно, всегда самый такой оптимальный прием расширить пространство. А рядом с зеркалом у нас есть дополнительные шкафы для хранения, куда можно поместить бытовую химию, косметику и так далее очень важный элемент на который мы сразу же обратили внимание и рекомендовали клиенту тоже это сделать это гигиенический душ это удобно в использовании если необходимо там набрать ведро воды это тоже всегда удобно и можно это сделать здесь же использовали плитку украинского производителя golden tile она очень классно сочетается с полом то есть у нас зашла из прихожей напольная плитка в санузел таким образом у нас нету большого количества материалов нету вот этого разнобоя у нас эта плитка продолжается здесь на полу а тут продолжается белая фоновая плитка которая поддерживает вот эту яркую текстуру а также у нас здесь есть зона хранения там внутри находится стиральная машина бойлер и здесь можно спрятать технические приспособления и корзину для белья тут душевая вот стеклянную дверку делал под заказ украинский производитель Комфортная душевая большого размера, где будет очень удобно мыться, то есть стекло закрывается, и внутри сделан правильный уклон для того, чтобы стекала вода, не собиралась, и это все отлично работает. Вот есть бортик, плиточник сделал тут такую у нас очень аккуратную идеальную подрезку. будет очень полезно, я думаю, для зрителей, которые посмотрели этот выпуск, им понравилась ваша работа, сориентировать, вот сколько может стоить такой ремонт. Я не могу, к сожалению, огласить стоимость именно этого ремонта, но могу сориентировать, что в среднем вот где-то на ремонт такого уровня нужно рассчитывать от 600-700 долларов за квадратный метр, если мы говорим о такой небольшой площади. И это мы говорим о сумме за все, то есть это строительные работы, материалы, Техника, мебель, абсолютно все там под ключ. Вплоть до декора, наверное. Да, да, вплоть до декора. И, конечно, если это новостройка, то есть когда мы заходим в голые стены, потому что большую часть этого бюджета э, все-таки мы закопаем там штукатурки, стяжки и так далее. Нелли, большое спасибо за этот полезный рум-тур. У меня последний вопрос. Какая ваша любимая деталь в этом интерьере? Моя любимая деталь это книжная полка. Я люблю книги и очень люблю красивые книги по искусству, которые можно поставить и любоваться. И мне нравится, что она такая яркая, красная. Вот это, наверное, моя такая лично самая любимая деталь. Поделитесь в комментариях, какая ваша любимая деталь в этом рум-туре. И не забывайте ставить лайки и подписываться на канал. Спасибо большое, Святослава. И хочу всем пожелать легкого и удачного ремонта. И если вы планируете сделать себе дизайн, очень буду рада помочь с этим. Обращайтесь, наши контакты по ссылке в описании. Пока-пока. thank you